благодеши мне. И моили Господа Вышнего, от твоих великих благодетелей возвыше. Славящий тебя, хвалим, благословим, благодарим, поем и величаем твое благоутробие. И рабски любовью вопием тебе, благодетелю спаси наш, славу тебе. Возрадуйся, сердце мое, спасение твое. Воспою, Господи, на благодетельшего мне и пою. Вера твоя, спаситель. Слава тебе, Господи, слава тебе. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший Богослово, родшую сущую Богородицу тебя величаем. Слава тебе, Христе. Благодетелю спаси наш, славу тебе. Слава тебе, Боже, слава тебе. Слава тебе, Боже, слава тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святитель очень полный Бог у нас. Святитель очень полный Бог у нас. Святи, молите Бога у нас. Храм наш тоже, слава Богу, на этом месте вот уже шестой век,
VI столетие, как прославляется имя Пресвятой Богородицы, и возносится молитва о жителях града сего и всех православных христиан. Так что всех вас поздравляю, пусть Царица Небесная вас хранит в течение Нового года, до следующего, так сказать, праздника, чтобы все было благополучно. Трудитесь, труди ваши. Позвольте мне сегодня, в этот торжественный для нашего города день, вручить вам памятную картину, где тоже изображен ваш храм. Я уверен, что 6 столетий, которые он простоял, это не предел, что он всегда будет посещаем нашими горожанами, всегда будет действительно жемчужиной нашего города. Поэтому я искренне поздравляю вас с Днем города. Спасибо. Уверен, что все прихожане, которые бывают здесь, которые проживают в этом городе, любят наш город, делают все возможное для его процветания. Поэтому спасибо вам огромное и с праздником!